Сегодняшняя тема. Постилки от кашля «Доктор Мом» в безячейковых контурных упаковках номер 20 серии KP-D 8016 производства Unique Pharmaceutical Laboratories, отделение индийской фирмы J.B. Chemicals and Pharmaceuticals Ltd. Должны быть изъяты из обращения и уничтожены по требованию Росздравнадзора. О других забракованных лекарствах от простуды можно узнать здесь. Кроме того, участникам лекарственного рынка Роспотребнадзор сообщает, что средство парацетамол, субстанция порошок серии 1012052, 1012053, 1012054, 1012055, на упаковках которого указан китайский производитель Hebei Jiheng Group Pharmaceutical Co. Ltd., не поставлялось на территорию нашей страны. А потому Росздравнадзор требует изъять его и уничтожить в порядке, установленном письмом Росздравнадзора об организации работы территориальных управлений Росздравнадзора с информацией о недоброкачественных и фальсифицированных лекарственных средствах. Почему неэффективно лечить кашель народными средствами, можно узнать здесь. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.